глядит под кручу вниз на улегшихся у воды коров. Но забавно короткую, когда смотришь сверху фигурку пастуха. Отсюда он похож на мальчишку. Иринке вдруг очень хочется потискать его в руках, долго подкидывать чистое голубое небо. Пастуху Иринка не видна, коренастый, широкоплечий он сидит к ней спиной. Иринка ужасно хочет его потискать.